Моя личная аптечка. Здесь вы не увидите ни йода, ни зеленки, ни активированного угля. То есть это то, что по большому счету не надо. Сейчас я быстренько пройдусь и вам покажу, что здесь есть. И опять же скажу, чем это все заменяется. Вот там у меня на носилках лежит куча бинтов и куча разных всяких штук. Вот поверьте мне, вот где там масса вещей, которые спокойно заменяют вот здесь многие вещи. Первое, мы уже с вами сказали, это кровоостанавливающий жгут турники. Наш резиновый жгут Эсмаха тоже спокойно с этим справляется. Просто когда мы говорим о жутировании, мы всегда подразумеваем, что это травма. Еще одна вещь, о которой говорит тактическая медицина, это Правило такое, что мы иногда Жертвуем здоровьем За счет жизни Для того, чтобы спасти жизнь Потому что жгут это всегда травма Это турникет он менее травматичен он более травматичен Но этот тот перекрывает Кровотечение Следующее, что это Это бандаж Что такое бандаж? Это практически давящая, кроме останавливающая повязка Это вот это вот израильский жут-бандаж, в котором есть давящий элемент. Это фактически эластичный блин, есть подушка и есть элемент фиксирующий эту коляску. То есть это все спокойно. Вот это все спокойно я заменяю нашим эластичным бинтом с пакетом и армированным сервисом. Следующее, что есть и очень важно, это ножницы. Это элемент очень важный. Ножницы специальные, вы видите, они безопасны. Это ножницы для не только развивать и быстро связать одежду, но эти ножницы позволяют очень много тоже делать всевозможных манипуляций. То есть я могу обрезать, обрезать у него колошу нижнюю и подтянуть, и закрутить, и будет тот же самый дальнейший элемент, тот же самый шут. Да, он будет травматичный, но кровь я ему остановлю. Следующий э, элемент мы с вами говорили про назокардинальный трубку, чтобы убегаться, и вот надо дверь такой, чтобы она заходила э, помягче и более комфортно. И, и Следующий важный элемент это маркер, где мы пишем время наложения фута. чем хорош этот маркер, если у него, например, опять же травма, критическое кровотечение, я ножницами надрезаю ему рукав, и этим маркером могу сделать закрутку, передавить ему кровотечение. В тактической аптечке вообще ничего не выбрасывается, даже остается упаковка. И против э, э, ранения в грудь, это есть э, Производители не важны, есть эти заплатки, вот здесь хала у нас. Вот те компьютерные такие заплатки, сейчас я вам достану. То есть я вам достану, и покажу, эта задача тогда мы просто человека заклеим. Ну, я вам хочу сказать, заклеить мы его можем любым целлофаном, ну, любым вот они проникаем, то, что воздух не пропускает, любым пакетом, чем угодно. Чем хорош этот хала, вот он такой на силиконе, видите, такие штуки. Они чем хороши, уж, скажем, грязь, волосы, кровь. Они достаточно ну, неплохо держат и хорошо здесь э, можно их приклеить, и заклеить. И также у нас имеется следующий, имеется следующий момент. Это когда у нас пробита грудь. Мы с вами понимаем, что здесь разрушается плевра, попадает воздух, он давит на легкое, легкое раскрыться. Не может, и у нас тогда пневмоторекс может перерасти в напряженный пневмоторекс, когда человек, ну как собачье такое дыхание у него. Тогда есть, ну это не каждый может этому надо учиться, у нас есть и компрессионная иголка, когда мы тогда просто есть определенные места, мы вставляем туда кафета, и человек, вот как бы выпускаем лишний воздух всего в одной полости и еще один момент еще следующий важный момент в принципе вот это все и еще имеется там у нас гемостатик теперь по значит ребята в тактической аптечке гемостатик должен быть только или в бинтах или в салфетках в ни в каком другом виде все остальные гемостатики если кто-то по простоте душевной дает солдатам именно бойцам в каком-то другом виде там знали порошка. Ребята, вы это, это преступление. Гемостатик должен быть только в салфетке. Вообще, я чем хочу сказать, есть гемостатик, нету. Это как бы то, что ускоряет свертывание крови. В нашей с вами ситуации, я вам сейчас расскажу. Э, неделю назад эту историю, кто э, читал, знает, вы помните, две недели, нет, неделю назад бойца, которого луганские крестьяне отдали, не слышали, да, эту историю? ну на шпаге, в общем, он там понятно, они попали там под обстрел и ночью он там где-то откинул, отбросило его и он э, полез э, там где-то в населенный пункт, ну в Луганской области, доползли этих крестьян, его они его отдали советским этим российским солдатам. Российские солдаты увидели, у него там кровотечение были, все ноги разбиты, кинули ему там кусок бинта. И искали забирать. ну Тут уже погода, холодно. Ну, поняли, что он подобный. Ну, все, он не желез. И что я вам хочу сказать, он просто нарвал из своей нижней одежды себе вот этих лоскутов и затампонировал раны и остался жить. Вы понимаете, он просто знал, что делать и как делать. То есть в вот, актической медицине важный сам процесс действия и знать, какими подручными средствами вы это сможете сделать. Даже если их не будет, вы все равно сможете собрать. Потому что у вас есть навык. И вот эти все вещи, они только помогают и ускоряют, и делают это очень быстрее и комфортнее, и шансы наши увеличивают. Но это не значит, что если у нас не будет гемостатика, поверьте мне. Вот этим бинтом очень спокойно можно затампонировать э, рану и забить ее. Э, я вам больше хочу сказать. Это мы своей даже практики какой-то. Ну вот, у Слышно, да меня? То есть вот смотрите, ситуация. Вот раненый боец. И я лежу... Слышно, да меня? Да. И да, вот да. раненый боец и все. Вот я вам расскажу, у меня здесь только ножницы. И вот он лежит, и у него здесь кровотечение. То есть вот у него ранение. Я разрезаю штанину, делаю так, что я первую вижу. Я вижу футболки, его вот трусы. Я просто нарезаю полосы, начинаю этим тампонировать, потому что это, как правило, ну, мы же себе к телу то, что приятнее. И все этим просто забивается, вот я сижу в одной плоскости и начинаю работать. Вот Поэтому э, тактическая медицина в первую очередь нам дает инструменты и алгоритмы. Ну, а потом уже в зависимости, э, как мы хотим совершенствоваться, как и в любом деле, ну просто эти навыки у себя развиваем. Вот, э, в принципе, и все.